У меня в прихожей висело зеркало, которое я вообще стеснялась показывать. Тусклая, рама поцарапанная, и каждый раз я думала, ну потерпи еще чуть-чуть. Потом посмотрела на фото у подруги. Офигенное зеркало в рамке, и решила, что все, хватит. Нашла ребят, которые делают под заказ. Выбрала цвет рамы под интерьер. Сделали ровно и по моим размерам. И теперь каждый раз, когда я захожу домой, я улыбаюсь. Это прям другая жизнь. В общем, если тебе нужно зеркало, посмотри сам. Ссылка в шапке.